Этим утром, когда я смотрел новости, The city of Brussels has shut down. Город Брюссель, он сегодня был перекрыт. All metros have stopped, Все метро было остановлено. and the city is waiting for a terrorist attack even И today in their city. Брюссель, он сегодня ожидает какую-то террористическую атаку. Last week it was Paris. На прошлой неделе это был Париж. A few days before it was Beirut. И несколько дней до этого это был Бейрут. The week before that, a Russian airliner crashed in Egypt. И несколько недель до этого российский самолет упал над Египтом. All over our world, we are being encompassed with fear. И практически по всему миру люди сегодня находятся в состоянии страха. Which is the enemy's goal. И, конечно, это цель нашего врага. They want us to live in fear. И наш враг, он хочет, чтобы мы находились и жили постоянно в страхе. Fear is probably the most common human emotion. И я думаю, что страх – это, наверное, самая распространенная человеческая эмоция. What causes fear? Что производит страх в нас? Usually it's our imagination. Чаще всего это наше воображение. It's when we imagine losing something very important to us. Когда мы начинаем представлять, что мы можем потерять что-то важное для нас. We imagine losing our life. Мы представляем, что мы можем потерять нашу жизнь. We imagine losing our job. Мы представляем, что мы можем потерять нашу работу. We imagine losing our dreams for life. И мы представляем, что мы можем потерять все наши мечты, о которых мы мечтали в своей жизни. We imagine our marriage falling apart. Мы иногда боимся того, что наш брак, наша семья может развалиться на части. We imagine our children living a rebellious life. Мы представляем, что наши дети, они живут жизнью непослушания. And when we imagine such loss, it results in fear. И когда мы представляем себе такие потери, это приводит нас обязательно к страху. And fear is a very destructive emotion. И страх – это очень разрушительная эмоция. God does not want us to live in fear. Но Бог не хочет, чтобы мы с вами жили в страхе. He understands Он понимает, this problem of humanity. Он понимает эту проблему человечества. And He has done something about it. И Бог что-то с этим сделал. And we want to look at that this И morning мы хотим посмотреть сегодня на это, in этим a утром. song that was written 4,000 years ago И псалом, который был написан 4000 лет назад, by a king by the name of David, царем, которого звали Давид, near the city of Jerusalem. возле города Иерусалима. Please turn in your Bibles to Psalm 27. Давайте мы откроем вместе с вами Библию на 26-м псалме. The psalm begins with a solid defense against fear. И этот псалом, он начинается с того, что там говорится о некой защите, защитной реакции против страха. We are told about three truths about Yahweh, our Lord. И здесь говорится три истины о нашем Боге, о Яхве. Let's read the verse together. Verse 1. Давайте прочтем первый стих. Господь свет мой и спасение мое, кого мне бояться? Господь крепость жизни моей, кого мне страшиться? This is our solid defense. Это наша защита, друзья. Three things we learn about God here. И три вещи, которые мы можем здесь увидеть о Боге. Number one, the Lord Первое. is my light. Господь свет мой. What does light do? Что делает свет, друзья? It makes the path ahead of us clear. Обычно свет освещает дорогу впереди нас, делает ее открытой для нас. It shows us what we cannot see. И показывает нам то, чего мы не можем видеть без света. It lights the way. Освещает нам путь. That's what God is for us. Вот кем является Бог для каждого из нас, He друзья. lights our way. Он освещает наш путь. He sees everything ahead of us. Он видит все, что ожидает нас впереди. And He guides И us. Он ведет on our или way. проводит нас по нашему пути. God is our Бог guide. является нашим водителем.
This summer we went exploring caves with our teenagers. И этим летом мы с нашими подростками изучали пещеры. And we went in 2 different caves. И мы пошли в две разные пещеры. One was a private cave И одна пещера, она была очень такая приватная. that you had to contact the owners beforehand. И она принадлежала определенному человеку, и ты должен был связаться с хозяином этой пещеры. And there's nothing, there's no lights, there's no stairs. И там You не just было go in the cave. ни света, ни каких-то лестниц или ступенек. Ты просто вот входил в пещеру. And the other cave is a public cave. It's the И most другая famous cave in пещера, она Ukraine. была открыта для публики. You pay, buy a ticket. Да, вы заходите, платите, They don't покупаете even give you билет. a flashlight И они тебе даже не дают фонарика. because the whole thing is lit through the whole cave. Потому что вся пещера, она освещена светом. And there's a very nice path, and it's all cut, so you're not going to hit your head anywhere. И там очень хорошие дорожки сделаны, все так вырезано, чтобы головой не удариться. It actually was quite boring. И это было очень скучно. After doing the other cave the day После before, того, как мы лазили в той пещере, темной, and they tell us, walk 1 kilometer, и они нам говорили, там гиды говорили, пройдете 1 and you're километр, going to get to a stop sign. и вы подойдете к знаку «Стоп». And stop there, there'll be a guide to take you the rest of the way. Остановитесь возле этого знака, и там придет другой гид, и он вас дальше So поведет. we start walking. It's like, И мы пошли, except that we're inside a cave, it's really not that thrilling. и мы понимали, что мы находимся внутри пещеры, но это не было так завораживающе. And we get about halfway, about half a kilometer into the Мы cave, прошли где-то полкилометра по пещере, and the lights go out. и вдруг выключился свет. And we could hear way, way in the back, come back, come И back. мы услышали, как кто-то там далеко сзади кричит: «Возвращайтесь, возвращайтесь». But we're already halfway. Но мы уже полпути прошли. Now, I don't know what to do. It's kind of panic sets in. Я не знал, что делать. Сразу какая-то I'm паника responsible for all these появилась. kids. Потому что я был You can't even see the hand in front of ответственный you. за всех этих детей, которые были со мной. Но я их не видел, даже если они на меня так смотрели. The kids, they're from a different generation. Но вы знаете, дети, они совершенно с другой... Вы поняли. They loved it. Может, мне не надо переводить, вы так все знаете. This was an adventure. Им это понравилось, для них это было They приключение. knew exactly what to do. Они точно знали, что надо делать. They all pulled out their phones. Они все вытащили свои телефоны. And we just kept walking И to the stop sign. мы просто пошли дальше до этого знака «Стоп». God is our guide. И Бог, Он наш гид, Он наш водитель, Он нас ведет. When we can't see what's in front of us, И когда мы не видим, что впереди нас, He guides us through. Он проводит нас через все эти обстоятельства. Second thing we see is the Lord is my salvation. Второе, что здесь написано о Господе, здесь написано, что Господь спасение мое. In other words, my God keeps me safe. И другими словами, Бог, Он защищает меня, Он спасает меня. He's my salvation. Он мое спасение. Another word is He is my guard. Другое слово, это Он мой защитник. Our God is our guide, and He's our guard. И Бог, Он является нашим проводником, и Он также является нашим защитником. Which reminds me of that first cave we went through where we had no lights. И я вспоминаю эту первую пещеру, в которую мы пошли, в которой света не было. It's a mud cave, so we're in this huge suit from Yeah. head to foot. И эта пещера, она была наполнена грязью, поэтому мы были одеты в таких костюмах, We get a helmet. Didn't even get a helmet at the other cave. и нам дали даже каски, And a flashlight. и фонарики. Actually, it's on your head. The No, flashlight's on the cap. Фонарик на шлеме у тебя. And we get to the cave entrance, И когда они подошли ко входу этой пещеры, and it's way up there. и высоко там наверху, I mean, we're not even in the cave, and I'm scared already. мы еще не зашли в пещеру, мне уже было страшно. I had to climb up a cliff to get to the entrance of this cave. Но прежде чем войти в эту пещеру, нам нужно было взобраться на такую скалу большую, чтобы попасть туда. And it's just a rope hanging down. И там просто висел канат, чтобы залезть туда, на эту скалу, чтобы зайти в пещеру. So it's like, hold on to the rope, put your feet on the side of the cliff, and pull yourself up to the И entrance. нам сказали, просто вот возьмитесь за канат, ноги на скалу и просто поднимите себя туда, I don't ко know, it's входу. 15, 20 meters up. И я не знаю, там 15-20 метров было.
It was a long climb to get up to the entrance of Это the было cave. достаточно высоко, и долго надо было карабкаться, чтобы залезть в эту пещеру. Then when you get in the cave, И потом, когда мы залезли by the туда, way, our guard told us exactly how to climb up. и вы знаете, что наш проводник, он нам сказал, как нужно туда He did it залезть. first and showed us the rocks to put our feet on Он and первый туда how to залез step и up. показал нам, куда нужно ставить ноги и так далее. And then he sat at the top and gave us instructions as each И one of потом он us went сидел up. наверху, и каждый раз, когда кто-то поднимался, он давал определенные инструкции, как And это he says, now сделать. the first thing we're going to go is we're going to go through a maze. What's the maze? A maze. Ама- Maze. You know what a maze is? Лабиринт. A labyrinth. There you go. That's another good word. So the first thing is you're going to go through a labyrinth. Первое, лабиринт. Окей. And he says, you need Первое, to, через что нам нужно было пройти, через лабиринт. Спасибо. throughout this cave, he said, we're all going to stay in the same order. И для того, чтобы мы могли пройти через него, нам нужно Know the стоять в person in правильном front, the порядке. person in back. И человек, который впереди, человек, который сзади. Don't lose the person in front of you. Don't lose the person behind you. Следи за теми, кто впереди, сзади, и не потеряй этих If людей. someone makes пожалуйста. the wrong turn, they're going to get lost in И the если cave. кто-то повернет куда-то не туда, он обязательно потеряется в этой пещере. All right, my heart's pounding here. И вдруг мое сердце начало биться. That's okay. He's going to guide us through this. Но я понимал, что ничего страшного, что этот гид, он проведет нас через этот лабиринт. And there were times where we had to crawl through small little holes. И было время, были такие моменты, когда нам нужно было просто проползать через какие-то отверстия небольшие. And he would tell us each time the best way to do it. И он нам объяснял каждый раз, как лучше всего это сделать. He would say, go head first on your stomach И он говорил, сначала голову, and just wiggle your way through. ложитесь на живот, просовывайте голову и просто как червячок. Or sometimes it was feet first on your stomach and push И yourself в through. некоторых случаях он говорил, сначала ноги вперед. Sometimes it was on your back feet first and И scoot through. иногда он говорил, сначала ноги вперед, лежа на He спине. knew the best way. Он знал, как лучше это сделать. And every time there was something dangerous, he would stand right there and help us through it. И всякий раз, когда там было что-то, что угрожало нашей жизни, он стоял рядом и помогал нам. He was our guide, he was our guard. Он был нашим проводником, и он был нашим защитником. At the very end, we get to this rabbit hole. A rabbit. И мы пришли к одной такой норе, кроличьей или It зайчьей норе. took 20 minutes of squeezing you through, around, up, down, like this, until you came out the other side. 20 минут потребовалось, пока мы по этой норе протискивались. I couldn't do it because I was too big. Я не мог этого сделать, потому что я был слишком So большой I для got to этой wait for all the норы. kids to do it. Я просто ждал, пока дети это сделают. And we were afraid, Мы боялись, but we had a guide and we had a guard. но у нас был человек, который был нашим гидом и нашим защитником. And so we had confidence that we would Поэтому у survive. нас была уверенность в том, что мы все-таки выживем. God, the Lord is our light. He is our Поэтому salvation. Господь наш свет и Господь наше спасение. And number 3, He is our stronghold, our crevice. И третье, что здесь написано, что Господь наша крепость. In other words, He's behind us. He's holding us. И другими словами, Он находится за нами, Он держит нас, Он поддерживает нас. When the enemy comes out against us, Когда враг выступает против нас, we're not alone. мы не одиноки. He's right there with us. Он находится рядом с нами. He's holding us. Он держит нас. And this is a great truth. И это на самом деле хорошая истина. God is our light, Бог our является guide. нашим светом и God is our нашим проводником. Он является нашим защитником. And God is holding us. И Бог, Он просто держит нас. This truth tells me И эта истина говорит мне следующее. that nothing will happen to me Что ничего не произойдет со мной, that my good God will not allow. что Бог не позволит произойти. Amen? Аминь. Nothing will happen to you that God does not allow. Ничего со мной не произойдет, если Бог этого не позволит. And He's a good God. Но Он добрый Бог. I am well guarded. Я очень Guided. хорошо I'm well защищен. Меня Бог проводит очень I am хорошо. well guarded. And I am held by my God. И Он меня защищает, и Он меня держит. That is our solid defense. И это наше очень твердое основание для
защищенность. Nothing will happen to me Ничего не произойдет со мной, that God does not allow. чтобы Бог не позволил. And He's a good God. Но Он добрый Бог. Nothing will happen. Ничего не произойдет. In every circumstance in life, В любых обстоятельствах жизни, in every relationship I во have, всех отношениях, которые у меня есть, I am well guided, я проводим Богом, I am well guarded, я защищен Богом, and I am held и by Бог my God. поддерживает меня. That's our recipe to eliminate fear. И это хороший рецепт для каждого из нас, чтобы освободиться от страха. And David says, "The Lord is my stronghold, whom shall I be И afraid?" Давид говорит: Господь, крепость жизни моей, кого мне страшиться? And the answer is, no one. И ответ: никого. We don't have to be afraid of anyone Нам не нужно никого бояться, because we are well guided, потому что нас Бог we are well проводит, guarded, Он нас защищает, and we are held by a и good Он God. нас поддерживает. Do you know how well protected you are by this God today? Вы знаете, насколько сильно вы защищены этим Богом сегодня? Look at verse 2. Давайте посмотрим 2 стих. «Если будут наступать на меня злодеи, противники и враги мои, чтобы пожрать плоть мою, то они сами приткнутся и падут». David says, when people turn on me, Давид говорит, когда люди начнут наступать на меня, when people try to take me down, когда люди будут пытаться меня свалить, when people try to destroy my life, когда они будут пытаться уничтожить мою жизнь, he says, he calls them my enemy. и он называет их врагами своими, But sometimes that could be somebody very close to you. но иногда это может быть тот, кто очень близок к тебе. It might be a parent. Может быть, это родители, It might be a spouse. может быть, это жена или It муж, might be a colleague at work. может быть, это кто-то из коллег на It might be работе, one of your children. может быть, кто-то из твоих But when детей. somebody tries to bring you down, Но если кто-то попытается тебя свалить, it is they who are brought down, написано, что они сами приткнутся и падут, not you. не вы. They may try to take me down, Может быть, они будут пытаться меня but свалить, I'm not the one who's going to fall. но я не тот, кто будет падать. They are. Они споткнутся и падут. People do bad things to me, И люди часто делают плохие вещи по отношению but ко I'm not мне. going to fall into self-pity or Но fear. я не буду впадать в страх или саможаление. Why? Почему? Because I know who Потому is что я guiding me. знаю, потому что я знаю, кто ведет меня. I know who is guarding me, Я знаю, кто защищает меня. and I know who is holding me. И я знаю, кто держит или It поддерживает is меня. the sovereign Lord. Это всемогущий Бог. And nothing will happen to И me ничто не произойдет со мной, that does not receive His approval. если это не получит, если Бог не даст на это разрешение. Therefore, I am afraid of nothing. Поэтому я никого не боюсь. What is the most terrifying thing you can imagine happening to you? Что самое страшное вот мы можем представить себе, что может произойти с нами? For David, he was a king. Для Давида, который был царем, And the most terrifying thing he could imagine was an army outside his city. и самое, наверное, страшное, что мог представить Давид, это какая-то армия, которая стояла за стенами его города. And so he says in verse 3, И это то, что он говорит в 3 стихе. Здесь написано: «Если ополчится против меня полк, не убоится сердце мое, если восстанет на меня война, и тогда буду надеяться». David says, I am not afraid И Давид of that сказал: я army. не боюсь этой армии. Even if that enemy begins to fire arrows at me, I will not be afraid. Если в нас будут лететь горящие стрелы, я все равно не буду этого бояться. David says it doesn't frighten me. И Давид сказал: это не страшит меня. ISIS may be approaching my village. I am not afraid. И, может быть, кто-то наступает на мою деревню, Аль-Каида. Cancer may be invading my pancreas, but I am not afraid. Может быть, рак атакует мои внутренности. My я не marriage боюсь. may be struggling right now, but I am not afraid. Может быть, моя семья сейчас находится под атаками и что-то происходит страшное, но я не боюсь.
Because I know who guides me, Потому что я знаю, кто ведет меня, who guards me, кто защищает меня and who holds me. и кто поддерживает меня. My sovereign Мой Lord. всемогущий Бог. That is our solid defense. Вот наше твердое основание и защита. Now David tells us a solid strategy. И дальше Давид говорит нам о твердой стратегии. Verse 4, he says, "One thing I ask from the Lord. И 4 стих написано: «Одного просил я у Only Господа, this thing I и seek." только того ищу». And what does he ask for? Does he ask for his problems to go away? Что он просил? О чем он просил? Чтобы его проблемы ушли? Lord, there's only one thing I ask. И он просто говорил: Господь, я одного прошу. Make this army go И он home. не сказал: пусть эта армия уйдет домой. No, that's not what he asks for. И не то просил Давид. One thing I ask, he Одно says, просил я у Господа, он говорит. that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей. To gaze on the beauty of the Lord and seek him in his temple. Созерцать красоту Господню и посещать храм Его. David says, I pray for one thing, И Давид сказал: я молюсь только об одном. not two, Не о двух вещах. not three, Не о трех. not four, Не о четырех. not 84 things. Или и о 84. I pray for one thing Я and молюсь only об one thing. одном и только об одном. And notice it's not, Lord, please give me the money I need. И обратите внимание, что он там не говорит: Господь, дай мне денег, в которых я нуждаюсь. It's not, Lord, please heal my marriage. И он не говорит здесь о том: Господь, исцели мою семью. It's not, please, Lord, shrink my tumor. Он не молится там: Господь, сократи мою опухоль, уменьши. David is not asking God to alleviate the source of his fear. Давид не молится и не обращается к Богу, чтобы Бог убрал источник его страха. He's praying that God become the source of his contentment. Но он молится о том, чтобы Бог стал источником его силы. He says, Lord, you're my guide. И он говорил: Господь, ты мой You're my проводник, guard. ты мой You're the защитник, one who holds me. ты тот, кто поддерживает And I меня. want to be right with you. И я хочу быть там, где находишься ты. I want to hang out with you, Я God. хочу проводить время с тобой, I want to be Господь. in your house. Я хочу быть в твоем доме. That's his strategy. Stay close to the Это big его guy. стратегия Давида, чтобы быть рядом с Богом. You know, it's like when you were a child. Точно так же, когда вы были детьми, When you were afraid, you looked for mama or daddy, right? когда вы боялись чего-то, вы искали маму или папу. You want the big guy's help. Вы хотели, чтобы рядом был кто-то большой, If you're really чтобы afraid, you защитил want daddy. вас. И вы хотели, чтобы это был папа. I was telling my church back home in Uzhgorod. И я говорил церкви моей там в Ужгороде, I said, when I come here on Sundays, когда я прихожу в воскресенье на служение, I don't know where my daughter goes, Vika. я не знаю, куда девается моя дочь. You guys take her and you pass her around, and I don't see her again until I leave and go home. И кто-то из вас ее обычно берет, и она где-то ходит, бродит по рукам, на маленькая. You know, she's out there somewhere right now. I have no idea who has И her. она где-то, он говорит: я даже не знаю, где она. But I'll tell you this. Но я знаю точно, When she's afraid, когда она чего-то начинает бояться, she doesn't go to you. она не идет к вам, She wants her dada. она хочет, чтобы ее папа пришел. She's only a year old. I should have said that. Ей всего лишь годик. But that's, you know, we want to hang out with the big guy. Поэтому нам хочется находиться рядом с большим, с That's our кем-то большим. strategy. И это наша стратегия. That's what David says. Именно это говорит Давид. Verse 5. 5 стих. «Ибо он укрыл меня в скинии своей в день бедствия, скрыл бы меня в потаенном месте селения своего, вознес бы меня на скалу». Notice David says, in the day of my trouble, Заметьте, что Давид говорит, что в дни моих бедствий, he doesn't say God is going to remove his troubles. он не говорит о том, что Бог, он просто возьмет и уберет эти бедствия и проблемы. You don't come to Jesus and then all your troubles go away. Не бывает так, что ты приходишь к Иисусу, и все твои проблемы уходят. God doesn't take us out of our troubles. Бог не убирает нас из наших проблем. He guides us through. Бог, Our Он troubles. проводит нас через наши проблемы. He is our guide. Он наш проводник. He is our guard. Он наш защитник. And he holds us И through the Он entire поддерживает нас situation.
на протяжении всей ситуации, через которую мы проходим. It says here in verse 5 that he hides me in the shelter in the Здесь day of my написано в trouble. 5 стихе, что Он скрывает меня в потаенном месте He селения conceals своего. me under the cover of his tent. Он скрывает меня под покровом своего дома. He doesn't take me out of my troubles, he takes me through my troubles. Он не выводит меня из моих проблем и обстоятельств, Он проводит меня через. Well, what is this tent? What is this shelter that David is talking about? О чем говорит Давид? Потому что у нас немножко по-другому написано. Да, у нас написано: скрыл меня в потаенном месте селения своего. В английском написано: спрятал меня под покровом шатра своего. It's simply this. О чем здесь идет речь? It's the knowledge that our God will guide us, Это понимание, осознание того, что наш Бог проведет нас, will guard us, что Он защитит нас and will hold us. и что Он поддержит нас. Pointing back to verse 1. Опять мы возвращаемся в This первый is our стих. shelter. Это наша Oh, защита. what a shelter that is. Какая это сильная защита. What a друзья. wonderful tent that covers Это us. потрясающий шатер, который накрывает нас. Our troubles will not take us down. И наши проблемы, они не смогут свалить или сломить Our нас. troubles will not defeat us. Наши проблемы не смогут победить нас. Why? Почему? Because he says in verse 5, he lifts us high up upon a Потому что rock. в 5 стихе написано: Он возносит нас высоко на скалу. That's not us being knocked down. Это не говорит о том, что мы падаем We're куда-то. being lifted high, Наоборот, Бог поднимает нас high высоко on a rock. и ставит на скале. He says, then my head will be exalted above the enemies who surround me. Verse 6. И в 6 стихе написано: тогда вознеслась бы голова моя над врагами, See, the troubles are still there. окружающими меня. Вы видите, что проблема все еще там. They're all around me, he says. Все враги вокруг него. But I am lifted up high above my enemies. Но Писание говорит о том, что Бог вознес меня выше над врагами моими. They are not going to bury me. И написано, что они не похоронят меня. I will not fear, David И says. Давид говорит: я не буду бояться. Instead, Вместо этого he says, at his sacred tent I will sacrifice with shouts of joy. написано здесь в 6 стихе: я принес бы в его скинии жертвы славословия I или will жертвы sing радости. and make music to Я the стал Lord. бы петь и воспевать перед Господом. David says, when my enemies surround me, Давид говорит: когда мои враги окружают the меня, Lord lifts me high, Бог возносит меня высоко. and I'm going to have a party. И Давид говорит: и я буду просто радоваться. They're coming in to kill me, Они приходят для того, чтобы убить меня, and I'm going to respond by singing. и я отреагирую на это тем, что я просто буду петь. Is that our response when troubles come our way? Мы также реагируем, когда проблемы приходят в нашу жизнь. Is the first thing that comes to mind is, boy, I'm having some troubles here. I think I'll have a party. Это не самое первое, что приходит нам в сознание, да? Когда приходят трудности, мы думаем: может быть, мы вечеринку какую-то сделаем. It's time to celebrate. Время радоваться, проблемы пришли. That's the same thing that's said in a very famous psalm, four psalms earlier. И именно об этом говорится тоже в очень известном таком псалме, 22-м псалме. Psalm 23, the Lord is my 22-й shepherd псалом. psalm. 22-й псалом: Господь пастырь мой. Помните, да? Hey, you know that. The Lord is my shepherd, I shall not Вы want. знаете: Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Okay, he guides me along the paths. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим, то есть Он проводит меня. Same message. My God guides me. He guards То me. же самое послание: Бог проводит And he holds меня, me. Бог защищает меня и Бог поддерживает меня. It says, even if I walk amongst the enemies. И даже если я пойду среди врагов, We get to verse 5. да, к 5 стиху, если мы приходим: Read that. You prepare a table before Ты me. приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. David says, when my troubles come against me, Давид говорит: когда проблемы приходят против меня, I'm going to bring out my best silverware. я достану лучшие мои вилки и ложки.
I'm going to bring out my best dishes. Я достану лучшие тарелки. I'm going to put that beautiful, pretty tablecloth on the Я table. положу хорошую, красивую скатерть на стол. I'm going to hang balloons around the room. Я развешу шарики везде по Because комнате. I'm going to have a party in Потому the что у presence меня of my будет, enemies. у меня будет праздник, у меня будет пир в присутствии моих врагов. He says here in verse 5, and my cup overflows. И в 5 стихе здесь написано, что чаша моя преисполнена, то есть переливается через край. I know sometimes we don't feel that way. И я знаю, что часто мы себя так совершенно не чувствуем. Sometimes we feel our cup is empty. Иногда мы чувствуем, что наша чаша, она абсолютно пустая. Sometimes we're scared to death. Иногда мы настолько перепуганы, просто аж до смерти. We're scared of cancer. Мы боимся рака, We're scared of unemployment. мы боимся безработицы, We're afraid our marriage will fall apart. Our children мы will rebel боимся, against что God. наша семья развалится, что наши дети уйдут от Бога. We're afraid Russia will invade. Мы боимся, что Россия захватит эту территорию. We're scared to death. Мы просто боимся аж до смерти. Our cup is empty. И наша чашка, она просто пустая. So how does David party in times like that? Как же Давид радовался вот в таких обстоятельствах, когда они приходили? Because it's in our troubles we begin to appreciate who God is. Знаете, в таких сложных обстоятельствах, проблемных обстоятельствах, мы начинаем понимать, кто Бог в нашей жизни. It's when we face troubles in life, Когда мы сталкиваемся лицом к лицу с проблемами в нашей жизни, we become even more thankful мы становимся более благодарными, that we have a God who guides us, что у нас есть Бог, который ведет нас, who guards us, который защищает нас and who holds us. и который поддерживает. You see, when you have no problems in life, you probably wake up and don't even think about Когда this у нас God. нет проблем в жизни, мы, может быть, просыпаемся утром и даже особо и не думаем о Боге. Don't need him today. I'm doing okay. Зачем мне нужен Бог сегодня? У меня все в порядке. But when those troubles come, Но когда проблемы приходят, we start looking for the big guy. мы сразу начинаем искать этого большого человека. Yeah, we start worshiping him because we're thankful Мы that we have him мы there. начинаем поклоняться Богу, потому что мы благодарны Ему за то, что Он приходит в эти We ситуации. celebrate that God is in control. Мы просто радуемся тому, что Бог все We контролирует. celebrate that God is going to guide us. Мы радуемся тому, что Бог будет He's вести going нас, to guard us. что Он будет защищать нас And he's going to hold и us. что Он будет поддерживать нас. We have a solid defense И у нас есть твердая защита, and we have a solid strategy. и у нас есть твердая стратегия. We're going to hang out with the big guy. Мы будем там, где наш Бог, который большой. And the psalm could end right there. We could end the psalm right here. И мы можем закончить этот псалом прямо здесь. And we could go home rejoicing И мы можем пойти домой и радоваться, that we have a God who guides us, что who у нас guards us, есть and Бог, holds который us. ведет нас, который защищает нас и который поддерживает нас. But to be honest, Но если быть честным, things don't always seem to work out that way, do they? мы знаем, что не всегда все работает именно так. Even though we know all those things, И несмотря на то, что мы знаем все эти вещи, we still get afraid. мы все равно боимся. We have a weakness in our armor. У нас есть какие-то слабые места в нашей броне. And David goes on in the psalm, verse 7. И в 7 стихе, 26 псалом, Hear my voice when I call. «Услышь, Господи, голос мой, которым я взываю, помилуй меня и внемли мне». What's happening here? Что здесь происходит? David just says, I'm having a party Давид только что говорил, я буду in веселиться front of all my enemies. перед всеми моими Because врагами. I've got a God who guides me and guards me and Потому что у holds меня me. есть Бог, который меня ведет, защищает и поддерживает. Oh Lord, hear my voice. И дальше, I call о for you. Господи, услышь мой голос, Be merciful to me. будь милостив ко мне.
how can he be even more merciful than he already is? Как он может быть еще более милостивый, если он уже милостивый? He just said, I'm going to guide you, I'm going to guard you, I'm Он going to только hold что you. сказал, что я буду тебя вести, я буду тебя защищать, и я буду тебя поддерживать. How much more grace do you want? Сколько еще милости или благодати нам нужно? Oh, it goes on, verse 8 and 9. И 8 и 9 стих. «Сердце мое говорит от Тебя, ищите лица моего, и я буду искать лица Твоего, Господи. Не скрой от меня лица Твоего, не отринь во гневе раба Твоего. Ты был помощником моим, не отвергни меня, и не оставь меня, Боже, Спаситель мой». Oh, Lord, you told me to seek your face. О, Господь, Ты сказал, чтобы я искал лицо Твое. You told me to stay in your presence. Ты сказал мне, чтобы я находился в Твоем присутствии. Please don't hide your face from me. Пожалуйста, не скрывай свое лицо от меня. Sometimes that's how we feel, that God is hiding И from us. иногда это то, как мы себя чувствуем. Нам кажется, что Бог скрывается от нас. Sometimes God is hard to find, isn't И he? иногда Бога сложно найти, мы так чувствуем себя. I mean, I want to stay close to the big guy, Конечно, я хочу быть рядом с большим but Богом, I get distracted но часто мое внимание рассеивается. and I begin to wander away a little bit, И я начинаю уходить куда-то в сторону. and then boom, the trouble comes, И потом вдруг бам, и приходят and I проблемы. can't find him. И я не могу найти Бога. Lord, Господи, you're hiding где your ты? face from me. Господи, Ты скрываешь свое лицо от I меня. want to be in your presence. Я хочу быть в Твоем присутствии. Sometimes we feel that God is just not there. Иногда мы чувствуем себя так, как вроде бы Бог не с нами. And we say, oh, don't reject me, don't forsake me, he И Давид says. говорит: пожалуйста, не отвергай меня, не забывай меня. Verse 10. И 10 стих. Ибо отец мой и мать моя оставили меня, но Господь примет меня. What has happened to David here? Что произошло с Давидом здесь? The one who said, I'm lifted up high. I'm not afraid of nothing. И Давид, который говорил: о, я вознесен высоко, я ничего не боюсь, никого не боюсь. Now begging God, be merciful. И Don't теперь он просто hide просит from что-то у me. Бога: Господи, Don't пожалуйста, forsake не me. скрывайся от меня, не забывай меня. What has happened to David? Что произошло с Давидом? The same thing that happens to you and me. То же самое, что происходит часто с нами. Just when our life is going well, Когда у нас в жизни все хорошо, we're feeling really close to God, мы чувствуем, что мы очень близко с we're Богом, celebrating our victories in life, мы радуемся нашим победам жизненным. our fears return with a vengeance. Вы знаете, наш страх, он возвращается чтобы взять реванш. Brothers and sisters, we have a weakness in our armor. Друзья, у нас есть слабые места в нашей броне. It's called our imagination. И вы знаете, что это слабое место, это наше воображение. Our imagination goes wild И sometimes. иногда наше воображение просто становится диким и необузданным. For example, Например, one day you make a mistake at work, один раз ты сделал какую-то ошибку на работе, and the next day и на следующий день, you imagine everybody is представляешь, talking about you. что все вокруг об этом говорят. And then you imagine your boss is already looking for И someone to replace потом you. ты начинаешь себе представлять, что твой начальник уже ищет кого-то на твое место. And you imagine this huge loss of income in your life. И ты уже начинаешь представлять, как ты потеряешь все деньги, которые у тебя есть. And you imagine not being able to pay off your debts. И ты представляешь, что ты не сможешь заплатить все свои кредиты. And we imagine our house is being taken from us and everything we И own. ты представляешь, что наш дом у нас уже забрали, и все, что у нас есть, уже забрали. And we imagine then that our friends will abandon И us. мы представляем, что наши друзья все от нас отвернутся. And we imagine ourselves looking through garbage for food. И мы представляем себя, как мы роемся в мусорных контейнерах и ищем еду. And we imagine dying all alone. И мы представляем себе, как мы умираем в одиночестве. And we imagine И мы представляем, in just 60 seconds, и все это происходит на протяжении 60 секунд. that's what our imagination does to Вот us. что делает с нами наше воображение. Now that might not be your fear, Ну, конечно, может быть, вы этого не боитесь, but you have your own trail of но я imagination. думаю, что у каждого из нас есть свои какие-то процессы воображения. For me, it's that little pain in the chest. И у меня это небольшая боль в районе груди. I had a heart attack 2 years ago. 2 года назад у меня был инфаркт.
So every time I have a little pain, И всякий раз, когда у меня какая-то небольшая боль появляется, I в груди, imagine it's another я heart attack. начинаю представлять, что это очередной инфаркт. And I imagine I'm going to die. И я представляю, что я умру. And I imagine my little Vika will never grow up to know me. И я представляю, что моя маленькая Вика, она вырастет без меня и не будет знать, что я. And I imagine I'll never see my grandchildren. И я представляю, что я никогда не увижу своих внуков. In just 60 seconds, За 60 секунд all those fears come upon me. все страхи, они просто наваливаются на меня. I left the house of the Lord. I left the house of the Lord. Я оставил Дом Божий. I left the celebration. Я оставил прославление. And in just 60 seconds, my imagination has created a fear that has immobilized И me. за 60 секунд вот это воображение принесло столько страха, что он захватил меня всего. Now, I know some of you are saying, well, gee, thanks, Doug. И может быть вы сейчас сидите и думаете: о, спасибо, Даглас. When I came to church this morning, I was feeling pretty good. Когда я пришел в церковь сегодня утром, я нормально себя чувствовал. No, I'm leaving here scared to death. А теперь я буду уходить отсюда перепуганным насмерть. Because you're going now through your own trail of imagination. Потому что ты мне сейчас только что рассказал все свои воображения. And like David, we wonder, where are you, Lord? И мы точно так же, как Давид, мы думаем: Господи, где ты делся? Lord, you said, seek your face. I've done that. И ты сказал: Господь, ищи лица моего, я уже его искал. I just can't seem to find it. И такое впечатление, что найти не могу. I feel like you're hiding from me. Я чувствую, как вроде ты прячешься от меня. Oh, Lord, don't be angry at me for thinking Господь, this. пожалуйста, не злись на меня Don't за это. forsake me. Не оставляй меня. I mean, I know that it's more likely my parents would forsake me than you. И я знаю, что, наверное, скорее всего, быстрее всего мои родители оставят меня, чем ты, Господи. I know that, Lord, but I can't find you. Я знаю это, Господи, но я не могу найти тебя. I have a weakness У меня есть in my слабость armor. в моих доспехах. What are your Father, fears today? Какие сегодня у вас есть страхи? I know you have them. Я знаю, что они есть у вас. You're human, just like me. Вы такие же люди, как и я. What are you afraid of? Чего вы боитесь сегодня? Maybe you're afraid of failure. Может быть, вы боитесь какого-то падения. That's a big one for me, too. И для меня это тоже что-то большое. Maybe you're afraid of the loss of love from someone that means something Может to быть, вы you. боитесь потерять любовь того человека, который много значит для вас. Maybe you're afraid of even more of a downturn in the economy. Может быть, вы ожидаете, что экономика еще больше пойдет вниз. Maybe you're afraid of something bad happening to your children. Может быть, вы боитесь, что что-то плохое произойдет с вашими детьми. Maybe you're afraid of some life-threatening illness. Может быть, вы боитесь каких-то болезней, которые угрожают вашей жизни. But I know you have fears because I do. И я знаю, что у вас есть какие-то страхи, потому что они есть и у меня. And we Christians tend to keep our fears to ourselves. И вы знаете, мы как христиане, мы часто скрываем свои страхи и держим их внутри себя. We want everybody to think that we got our lives all together. И мы хотим, чтобы все думали, что у нас в жизни все классно. No problems Никаких here. проблем здесь нет. Praise God. Слава Богу. But you are afraid. Но я знаю, что у каждого есть страх. You just keep it to yourself. Мы просто держим их внутри себя. You may look at me and say, boy, Doug seems to have it all together. Может быть, вы смотрите на меня и думаете: о, у Дагласа все в порядке в жизни. Well, I don't. А я хочу вам сказать, Not не even так, close. даже не близко. There's only one thing worse to not having your life all together. Но есть что-то гораздо хуже, чем проблемы в твоей жизни. That's pretending to have it all together and Это keeping the когда ты fears to yourself. притворяешься, что у тебя все классно, но внутри тебя есть страх. We're afraid others will find out that we have О, мы fears. боимся, что кто-то другой узнает, что у нас есть страх. Verse 11 and 12. Давайте прочитаем 11-12 стих. «Научи меня, Господи, пути Твоему, и наставь меня на стезю правды ради врагов моих. Не предавай меня на произвол врагам моим, ибо восстали на меня свидетели лживые и дышат злобой». Oh, what a great prayer of David. Какая чудесная молитва у Давида. Teach me your way, Lord. Научи меня, Господи, пути Твоему. Do not turn me over to the desires of my foes. Наставь меня на стезю правды. He said, Lord, I need you to guide my path. Господь, я нуждаюсь в том, чтобы Ты вел меня по Твоему пути.
we would never pray like that if we had no troubles. Друзья, мы бы никогда не молились такими молитвами, если бы у нас не было проблем в жизни. Our fears drive us to God. Знаете, наши страхи чаще всего ведут нас к Богу. God desires to have a close relationship with you. Бог, Он хочет иметь близкие отношения с каждым из вас. And He knows if your life goes smooth, И Он знает, что если в нашей жизни все будет гладко, you won't seek a relationship with Him. то особо мы не будем искать отношений с Ним. And so He brings troubles into our lives Поэтому иногда Бог допускает какие-то сложности в нашу жизнь, to force us to deepen our faith in Him. чтобы подтолкнуть нас к тому, чтобы наша вера углублялась в Нем. You might say that's kind of mean. И может быть вы скажете, это как-то слишком. But God promised, I'll never let anything happen to you that you can't handle. Но Бог обещал, что я никогда не позволю, чтобы в твоей жизни происходило то, с чем ты не можешь справиться. I will help you through that trouble. Я помогу тебе пройти через эти I will обстоятельства. guide you. Я проведу тебя. I will guard you. Я буду защищать And I тебя. will hold you. И я буду поддерживать What тебя. else do you want? Что ты еще хочешь? I'll do all that for you as Я you go through that сделаю все trouble. это для тебя и проведу тебя через эти сложные обстоятельства. But I want to have a relationship Но я with you. хочу иметь отношения с And so тобой. sometimes I bring troubles into your life Поэтому иногда я допускаю проблемы в твою to жизнь, draw you to me. чтобы приблизить тебя ко мне. And David says, I am confident of this, verse 13. И 13 стих написано, Давид говорит, «Но я верю, что увижу благость Господа на земле живых». I will see the goodness of the Lord. Давид говорит, я обязательно увижу благость Right now Господа. I can't find your face. Может быть, я сейчас не могу найти твое лицо. Right now I feel like you're hiding from me. Может быть, я чувствую сейчас, что ты прячешься от But I меня. know I will see the day. Но я знаю, что я увижу этот день. What day? Какой день? Verse 14 he says, wait for the Lord. 14 стих написано, надейся Wait на Господа или for the ожидай Lord. Господа. See, these last two verses would not be in a song if we were to write it today. И, наверное, эти последние два стиха не были бы в этом псалме, если бы мы его писали You сегодня. see, David was looking forward to the day when you don't have to seek after God. Но Давид, он ожидал этого дня, когда тебе не нужно было бы искать In Бога. his day, God dwelled in the temple. В его время, когда Давид был, Бог пребывал в храме. And if you needed God, И если вам нужен был Бог, you had to go find him. вам нужно было идти, чтобы найти его. But David says, I see the day when I won't have to find and look for Но God. Давид говорит, я ожидаю дня I am waiting Господнего. for that day. Я ожидаю этого дня, I am надеюсь. waiting for that day. Я ожидаю этот день. Here's the good news. Вот добрая новость. You and I don't have to wait any longer for Нам that day. сегодня не нужно ждать этого дня. It happened 2,000 years Потому что ago это произошло 2000 лет when назад. Christ left the temple Когда Иисус оставил храм and came into our и lives. пришел в нашу жизнь. He's right. We don't have to look to stand close to him anymore, Нам даже не нужно искать сейчас, чтобы стать ближе к Нему. like David. Точно так же, как Давид это делал. We have God staying right with us. У нас есть Бог, который находится рядом с нами. This God who wants to guide you and Бог, guard который you хочет and вести hold тебя, you, защищать тебя и поддерживать тебя. wants to live in you. Он хочет обитать в нас. Maybe you're here this morning Может быть, вы здесь сегодня утром, and you don't know this Jesus. и вы не знаете этого Иисуса. You have a fear. И у вас есть страх. And deep in your heart, you're searching И for где-то some God. глубоко внутри своего сердца вы ищете какого-то Бога. And God is right now saying, I want to be with you. Но Бог сегодня говорит, я хочу быть рядом с тобой. Today, Сегодня you can let this God move into your life. вы можете позволить, чтобы этот Бог This пришел God в вашу жизнь. who wants to guide you, Бог, который хочет вести вас, guard you, который хочет and защищать hold вас you. и который хочет поддерживать. You can know this God today. Вы можете познать этого Бога сегодня. We're going to have the, are they going to do some music or no? It's too late for that, huh? Okay. I'm going to ask you to come forward if that's you today. Can we stand? Yeah, please stand. Давайте встанем все вместе.
If you would like to know this God, И если вы хотите сегодня познакомиться с этим Богом, I want to ask you to come forward right now. я хочу, чтобы вы вышли сюда вперед. This God wants to be with you. You don't have to find him anymore. И Господь хочет быть с вами и в вас. Вам не нужно больше искать Его. He can find you today. Он может найти вас сегодня. All you need to do is come forward. Все, что нужно вам, это просто выйти Place сюда your вперед trust in this God. и возложить ваше упование на этого Бога. Say, I have fears, God. И просто сказать: Господь, у меня есть страх. I don't deserve your love, Я не достоин Твоей любви, but you still love me, но Ты все еще любишь and меня. you're seeking for me. И Ты ищешь меня. If you want to come forward right now Если вы хотите выйти сейчас вперед сюда and receive и принять this Иисуса Lord Христа в свою into жизнь your как life, своего Господа и Спасителя, come forward now. вы можете это сделать. Maybe you are a believer here today. Может быть, вы верующий человек Not maybe. сегодня. Most of you are believers here today. Я так понимаю, что тут в основном все верующие сегодня. Maybe right now your imagination has gone a little wild, И может быть, ваше воображение сегодня немножко сошло с ума. and you want to come and hang out next to the big guy, И вы хотели бы быть где-то ближе к Богу. saying, Lord, help me feel your presence. И сказали бы Ему: Господь, мы хотим чувствовать Твое присутствие. And you need to share your fears with somebody, Вам нужно поделиться своими страхами с because it will кем-то. bring healing if you can share that with another Потому brother что and это sister. принесет вам исцеление, если вы откроете свое сердце. Don't worry about you looking bad if you admit you have fears. Не надо переживать о том, что вы будете выглядеть как-то странно, если вы поделитесь своими страхами. We all have fears. У нас у всех есть страхи. Doesn't make you weak. So if you want to come Это не forward делает нас слабыми. today, come forward here and give your fear to the Lord. Если у вас есть этот страх, вы можете выйти сейчас сюда вперед и просто отдать свой страх Господу. Please come forward and Pastor will pray for your fears. Если у вас есть эти страхи, вы можете выйти сюда вперед, и мы помолимся за вас. As you come forward, you're not praying, Lord, relieve my fears. И когда вы придете сюда вперед, не надо молиться: Господь, забери мой страх. The prayer is one thing, Молитва должна заключать в себе and одну only вещь. one thing. Только одно. Lord, I want to stand in your Господь, presence. я хочу быть в Твоем If присутствии. that's your prayer this morning, Если это ваша молитва в это утро, come forward. приходите So we сюда can вперед. pray. Мы помолимся.